Вот тоже. Антигравия не сделали клиенту. Ну ладно, антигравия, вроде еще бульмей лежит. Вот он. Так, так, так. Вот он пошел, красивенько, все. Идет. Вот он идет. Антигравий. Где он, блядь? Камера. Идет. Крыло. Нету, блядь, на крыле. Так, сука, как так-то, блядь? Так вы, блядь, сделайте вот так вот его. И покрасьте вот так вот. Чтоб одинаково было. Как, блядь?